по-другому авторитетом надавил, чтобы здесь почистить. Наверное. Заберешь бур? Сейчас, секунду. Очередной выезд на ночную рыбалку. Посмотрим, что поймаем. Вот здесь, говорит. Говорит, вот здесь, вон где, вот тут вот, короче, ловит. Я на спиннинг пробовать, корректно цепил. Да. Так, 4. Раз, два, три, четыре. Больно туда не лезь. Too far to fall, I'm falling, I'm falling. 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 Вот еще. Too far to fall, I'm falling, I'm falling. Вау, просто. Too far to fall, I'm falling, I'm falling. Too far to fall, I'm falling, I'm falling. Может, так и было. Раком, что ли? Может, тут 5 там сидело, они сорвались. Такие, шохер, пацаны. Чувствуется. Не вот так, а вот нечем так.
тяжелый. Видимо, лишканули. Не пожалели. Или наоборот, в тех во всех пожалели. Свинцат. Сегодня мороз. Батарея садится прям. Сегодня мороз, говорю, батарея даже заметно садится. Быстрее. Но здесь все равно не должен уйти. Да. Ничего себе. Здоровый кабан на отжигаловку. Вот этот вот здоровый, хороший. Угу. Ух ты, какой красавец вообще. Как хороший. Ну, хорошо. Ох ты, нормально. Хороший. На 200 снимай. Не снимаю. Что-то слетел, походу. Да, слетел. Не подсекся. Сидел там. Вот и закончилась очередная ночная рыбалка на налима. Довольно-таки неплохой экземпляр попался. Самый крупный, около килограмма. Но крупнее мы еще не ловили. И не только мы, но и местные рыбаки тоже. А на этом все. Всем спасибо, всем пока.